Добрый день. Меня зовут Аркадий Бущенко. Я адвокат и руководитель Украинского Хельсинского союза по правам человека. Я много лет занимаюсь Европейским судом по правам человека и помогаю моим клиентам добиваться успеха. Сегодня мы поговорим о Европейском суде по правам человека, как он возник, как он действует, как к нему можно обратиться и зачем в него нужно обращаться. Европейский суд является наднациональным органом, который создан Европейской конвенцией по правам человека. И хотя сегодня кажется обычным, что существует Европейская конвенция по правам человека, на самом деле в момент ее подписания это было революционным шагом в развитии международного права. Европейская конвенция являлась непосредственной реакцией на трагические события, которые пережила Европа в 30-40-х годах. Все мы помним о Голокосте, все мы помним о концентрационных лагерях, об ужасах войны. И европейские страны стали задумываться, как же не допустить повторения этого впредь. Они обратили внимание на права человека и стали рассматривать их не только как гуманитарную миссию, но и как один из ключевых элементов системы коллективной безопасности в Европе. Они решили, что права человека перестают быть исключительно внутренним делом страны, являются предметом беспокойства всего европейского сообщества. Второй радикальный шаг ⁇ они решили уступить часть своего суверенитета и создали орган, Европейский суд по правам человека, который наделили властью, принимает решения и э, обязались эти решения исполнять. В 1950 году несколько европейских государств Подписали Европейскую конвенцию, и после процедуры ратификации она вступила в силу в 1953 году. Европейский суд по правам человека начал свою работу в 1959 году, и уже в 1960 году было вынесено первое решение Лоуэс против Ирландии. С тех пор число участников конвенции постепенно расширялось. В настоящее время в конвенции участвуют 47 государств. Украина присоединилась к Конвенции 11 сентября 1997 года. Именно с этой даты Украина приняла на себя все обязательства, которые предусматриваются Европейской Конвенцией по правам человека. В том числе и обязательства исполнять решения Европейского суда. Именно с этой даты граждане нашей страны и не граждане, которые имеют претензии к государству Украина, могут обращаться в Европейский суд по правам человека. Как же обратиться в Европейский суд по правам человека? Должен сказать, что процедура довольно простая. Заявитель, кроме почтовых расходов, не несет никаких затрат. Формуляры жалобы размещены на сайте Европейского суда, который имеет довольно дружественный интерфейс. Там можно скачать и формуляры жалобы, и объяснения, как ее заполнять, и многие другие материалы, которые помогут обратиться в Европейский суд по правам человека. И хотя обратиться в Европейский суд довольно просто, но выиграть дело в суде довольно сложно. Во-первых, надо помнить о том, что суд не решает все вопросы, и не любая несправедливость, которая с вами произошла, является предметом рассмотрения суда. Он действует в рамках Конвенции и применяет только Конвенцию, то есть он рассматривает вопросы есть или нет нарушения Конвенции в том или ином случае. Не всякая несправедливость подпадает под те положения Конвенции, которые рассматривает Европейский суд по правам человека. Если посмотреть на статистику Европейского суда, можно заметить, что только около двух процентов жалоб доходят до рассмотрения дела по существу. Остальные жалобы признаются неприемлемыми и отметаются Европейским судом на ранних этапах. Почему это происходит? Конвенция содержит ряд критериев приемлемости, которыми руководствуется Европейский суд и на основании которых он отбрасывает те жалобы, которые не соответствуют этим критериям. Это довольно сложная система критериев приемлемости, и у нас нет возможности и задачи ее обсуждать во всех деталях. Но я упомяну просто некоторые наиболее часто встречающиеся в практике Европейского суда. Европейская конвенция позволяет обращаться с жалобой только в течение шести месяцев после того, как произошло нарушение, либо вынесено окончательное судебное решение национальным в национальной судебной системе. Я должен сказать, что существует протокол к Европейской конвенции, который сокращает этот срок до 4 месяцев, но он еще не вступил в силу, и когда он вступит в силу, пока предсказать очень трудно. Второй очень э, популярный в, в кавычках критерий ⁇ это неисчерпание средств национальной защиты. Как я уже говорил, суд является наднациональным органом. Поэтому он не заменяет национальные судебные органы или административные органы. Он не решает эти вопросы, он занимается своим делом. Принцип, из которого исходит и Конвенция, и Европейский суд, состоит в том, что государство должно получить возможность самой исправить нарушение, которое произошло. И только если это не удается сделать, человек не удовлетворен результатами, он может обратиться в наднациональный орган, в Европейский суд. Если заявитель не обратился к государству с таким вопросом, Европейский суд такую жалобу рассматривать не будет. Существует полномочия Европейского суда вмешаться в ситуацию на более ранних стадиях. Это так называемые временные меры, предусмотренные правилом 39 регламента Европейского суда. Это правило применяется тогда, когда есть угрожающая ситуация, есть опасность того, что пока суд рассмотрит дело по существу, собственно, уже решение никому не будет интересно. То есть уже произойдут непоправимые э, какие-то события, которые решение суда исправить не сможет. Обычно это правило применяется в делах об экстрадиции, когда человеку угрожает экстрадиция в страну, где, ему, где он может быть подвергнут либо смертной казни, либо пыткам либо в случае, когда здоровью угрожает какая-то опасность. В таких случаях суд делает распоряжение, либо не делать чего-то, либо сделать что-то, и государство должно подчиниться этому распоряжению. Это решение суда никак не определяет последующее решение суда. Даже если суд применил правило 39, это не гарантирует того, что заявитель выиграет это дело, а государство проиграет. Решение может быть совершенно противоположно. И еще остановлюсь на одном из критериев приемлемости, который очень часто встречается в делах против Украины. Это когда заявитель жалуется на нарушения, которые не являются собственно нарушением конвенции. То есть он жалуется на какие-то события, которые не охватываются конвенцией, потому что конвенция, опять же, повторюсь, не является кодексом всеобщей справедливости. Она является международным договором, который предусматривает определенные, четко определенные в самой конвенции права. Ну, как один из ярких примеров. Мы не можем пожаловаться в Европейский суд за то, что нас не пустили в шенгенскую зону, в какую-то страну, которая находится в шенгенской зоне, потому что это выходит за пределы Европейской конвенции, и страны свободно регулировать въезд иностранцев на свою территорию, как им хочется. Или, скажем, если человек подает в Европейский суд жалобу, где просит восстановить его на работе. Это, это не является предметом Европейской конвенции, и Европейский суд такую жалобу э, рассматривать не будет. И есть огромная масса других юридических проблем, которые Европейский суд не рассматривает. Поэтому внимательно прочтите конвенцию и э, исходите из того, что там написано, а не из того, что вам кажется, должен рассмотреть Европейский суд по правам человека. Что происходит после того, как вы подали жалобу в Европейский суд, вы ее оформили в соответствии с требованиями на формуляре, э, выполнили все условия, которые написаны в инструкциях, она попадает в секретариат Европейского суда. Ваша жалоба попадает в секретариат, который производит первоначальную оценку приемлемости вашей жалобы. И э, от решения секретариата не окончательно, но в значительной мере зависит судьба вашей жалобы. И в первую очередь, как, какой состав суда будет рассматривать вашу жалобу. Суд действует э, в составе так называемых четырех судебных формаций. Это единоличный судья, это комитет. Из трех судей это палата, которая состоит из семи судей, и это большая палата, которая состоит из семнадцати судей. Единоличный судья э, рассматривает жалобы только на предмет их приемлемости и может признать жалобу неприемлемой. После реформы Европейский суд значительно ускорился в своей работе, и сегодня э, решение о неприемлемости можно получить уже через 2-3 месяца, если жалоба очевидно неприемлемая. Когда я говорю о решении, это не означает, что вы получите текст решения с развернутой аргументацией. Это будет очень стандартное письмо, где будет указано, что ваша жалоба не соответствует критериям, указанным в статьях 34-35 Европейской конвенции. Фактически никаких обоснований, почему суд так решил, в письме указано не будет. К сожалению, это решение суда нигде не обжалуется, и можно поставить крест на этой жалобе. Если единоличный судья не уверен в том, что эта жалоба неприемлема, он передает дело в комитет. Также секретариат может распределить дело на комитет сразу. Комитет может принять решение как о приемлемости, так и о неприемлемости. Комитет также может принять решение по существу жалобы, если вопрос не представляет особой сложности, является предметом устойчивой практики Европейского суда. То есть все простые дела решаются комитетом. Если дело более или менее сложное, оно передается в Палату. Наиболее интересная практика Европейского суда, основная масса практики Европейского суда создается Палатами. Палата может принять любое решение. Она может признать жалобу неприемлемой, она может признать жалобу приемлемой, рассмотреть ее по существу оно может признать жалобу частично приемлемой, частично неприемлемой. И, то есть это полно, полновесный судебный орган. И Большая палата задействуется в очень редких случаях, когда дело крайне сложное и когда дело связано с изменением практики Европейского суда по правам человека. Большая палата начинает работать в двух случаях. Первый случай ⁇ это когда Палата решает, что уместнее, чтобы это дело рассматривала Большая Палата и делает так называемую уступку в, боль, в пользу Большой Палаты. Второй случай ⁇ это когда одна из сторон, получившая решение Палаты, недовольна этим решением. И в таком случае в течение трех месяцев каждая из сторон может обратиться с ходатайством о пересмотре дела Большой Палаты. Нужно сказать, что это просто доли процентов дел, которые пересматриваются на основании обращений сторон. То есть большая палата ⁇ это довольно исключительное производство, но с другой стороны это наиболее интересные дела, наиболее спорные дела, которые, как правило, имеют очень большое количество особых мнений. Скажем, при составе суда 17 человек дело может быть принято 9 на 8 с перевесом 9 на 8 голосов. Необходимо сказать, что в состав комитета, в состав палаты и Большой палаты всегда входит национальный судья, то есть судья представитель той страны, страны против которой рассматривается это дело. То есть во всех делах против Украины принимает участие судья от Украины. Под этим есть много обоснований, но в частности судья очень хорошо знает э, ситуацию внутри страны и правовую систему той страны и является таким консультантом для, э, для остальных судей. Единственное решение Большой палаты в отношении Украины это было решение по делу Бачан-2. Очень интересное решение, которое родилось из ситуации, когда Верховный суд Украины не подчинился предыдущему решению по делу Бачан против Украины. В этом предыдущем решении Европейский суд сказал, что все решения по делу э, приняты в результате несправедливой судебной процедуры. Э, Бачан обратилась в Верховный суд. У нас существует процедура, когда решения национальных судов пересматриваются вследствие решения Европейского суда по правам человека. Она обратилась в соответствующим ходатайством в Верховный суд. И Верховный суд истолковал таким образом э, решение Европейского суда, что получилось, что Европейский суд похвалил национальную судебную систему, а не признал нарушение шестой статьи Европейской конвенции. Ну и после такой неудачи в Верховном суде Бачан Второй раз обратилась э, в Европейский суд по правам человека, и поскольку это дело поднимало очень сложные вопросы права применимости шестой статьи Европейской конвенции, это дело было передано в Большую палату и было решено, в конце концов, Большой палатой Европейского суда по правам человека. Решения комитета, палаты, Большой палаты уже имеют форму решения, и они публикуются в на сайте Европейского суда по правам человека. Эти решения обязаны переводить. Если это решение против Украины, то украинское правительство обязано обеспечить перевод этих решений. И на основании этих решений уже можно начинать какие-то национальные процедуры. Допустим, вы прошли все этапы, успешно прошли все этапы приемлемости и получили решение по вашему делу. Тут стоит сказать о том, что может сделать Европейский суд, а чего он сделать не может. Если Европейский суд рассматривает дело по существу, он может признать нарушение. То есть сказать, что вы правы, а государство, на которое вы пожаловались, неправы. Это первое, что может сделать Европейский суд. Второе, что он может сделать, это он может назначить компенсацию которую он считает справедливой в компенсацию за нарушение, которое произошло. Фактически этим э, компетенция Европейского суда ограничивается. Он не может оправдать кого-то, он не может никого восстановить на работе, он не может вернуть землю, дом, имущество. Это все не в его власти. Это должны делать национальные суды. Но на основании решения Европейского суда вы можете возбудить соответствующие национальные процедуры и продолжить отстаивать свои права. Например, на основании решения суда можно обратиться в Верховный суд Украины с соответствующим заявлением, и Верховный суд компетентен отменить все решения по делу нижестоящих судов которые приняты с нарушением Европейской конвенции по правам человека. Это, это, это один из способов исполнения решения Европейского суда. Но решение Европейского суда имеет более широкое влияние, чем только влияние в рамках одного дела. Компенсация нарушения, произошедшего в единичном случае. Дело в том, что государство обязано еще предпринять меры общего характера для того, чтобы такие нарушения, не происходили в дальнейшем это могут быть самые разнообразные меры это может быть изменения в законе это может быть изменения в нормативных актах внутренних инструкциях это может быть изменение судебной практики это происходит в нашей стране точно так же допустим на основании многочисленных решений европейского суда были внесены существенные изменения в уголовную процедуру и фактически новые Уголовно-процессуальный кодекс был следствием давления со стороны Европейского суда на нашу правовую систему. Были внесены изменения во многие другие нормативные акты, которые регулируют вопросы собственности, вопросы мирных собраний, вопросы очень многочисленные вопросы. Некоторые вопросы до сих пор остаются не разрешены. К сожалению, многие вопросы требуют и огромных усилий, и политической воли, и довольно больших ресурсов для их решения. Ну, скажем, улучшение условий содержания в тюрьмах. Никакими указами, приказами и законами их нельзя изменить, если недостаточное финансирование. В заключение я хотел бы сказать, что несмотря на то, что путь... Европейскому суду довольно тернист, и вас может постигнуть неудача, но тем не менее не стоит отчаиваться. И при внимании, умении и квалифицированной, скажем, юридической консультации вы можете там добиться успеха. И хотя это правосудие довольно медленное, но тем не менее оно достаточно эффективное, наиболее эффективный инструмент в международном праве по сравнению со всеми другими инструментами. И если ваше обращение в суд преследует не только частный интерес, ваше желание решить вашу частную проблему, но и у вас есть мысль воздействовать на ситуацию в стране, на изменение правовой системы, то лучший инструмент, чем Европейский суд по правам человека, трудно себе представить. Спасибо за внимание. В следующих лекциях вы можете узнать о национальной правовой системе, о роли гражданского общества о международном гуманитарном праве и действиях в защиту прав человека, в которых вы также можете принимать активное участие.